Життя це вічність у мініатюрі. Наша героїня добре відома у колі творчих людей України та Зарубіжжя. А широкий загал краще знає роботи майстрині, ніж її саму, адже вона завжди залишається за сценічними лаштунками чи за кадром. Приглашаю бути лістом місцеленни, да мені не цікаво просто пошити платитися. Мені цікаво працювати ну, в В команде, в команде с художником по декорациям, в команде с художником по светам, с режиссером, чтобы это все было какая-то единая цель сделать какой-то новый продукт. Просто пошить какие-то платья, вот какие мне хочется, но ну, это скучно и неинтересно, но это уже как-то не мой уровень, нет, нет, ну, мне так неинтересно. Я вижу целиком образ и я хочу его сделать полностью. Анжела Сухинска. Творчий псевдоним Анжела Лысица. Дизайнер одягу, стилист. Народилась в Киеве. За знаком Зодіаку Діва. Після закінчення школи навчалась в Київському художньопромисловому технікумі. В 87-му поступила в Київський інститут легкої промисловості на факультет художнього моделювання. З 1997 року працює самостійно, відома своїми роботами у Мюзіклах. Вечори на хуторі біля Диканьки Фігоро Попелюшка Сорочинський ярмарок, клієнти Анжели Лисиці Андрій Данилко Ірина Білик Асія Ахат. Валерій Леонтів, Ані Лорак та інші. Говорять, що діти повинні народжуватись у коханні. Поява на світ Анжели це результат шаленого почуття і апогей досить незвичайної історії кохання. Мама, всі безумно любили. Вони не в нього влюблялись всі. От моментально, всі окружаючі. Тось, тобто, от кеп такої баяння. И энергетика, конечно, такая вот сильная. Это вот, вот было присуще действительно. Родители самые простые люди. Ну вот интересно, просто как бы история их любви. что они встретились на курорте, познакомились и э, решили переехать жить в Киев. От такой большой любви, которая произошла, мама даже оставила семью, в которой было двое детей. И потом уже позже забрала этих двоих детей, с которыми мы дружны. И жили это две, две мои старшие сестры. А вот, ну вот такая вот была история любви. Я думаю, что то есть, и она, наверное, всю жизнь чувствовала себя, наверное, и виновата какой-то. Она очень была такой э, главной в семье, и пришлось стать, наверное, мужчиной в семье, скажем так. А вот, потому что она пыталась, ну вот раз она еще двоих детей как бы навязала папе, да, то вот она должна, вот она должна больше сделать. Она очень старалась, и э, я могу сказать, одно, что мы всегда были лучше всех. То есть там дети были одеты, ухожены, и папа вообще не знал, что откуда происходит. Он поэт, он себе сидит на диване, лежит, ему главное книги читать, все, собственно говоря, это его, а, новая листа, да? Ну хорошо, ну, собственно, да, так. Откуда, да? Ну, неизвестно откуда. Ну, вот новая листа. Да, зачем мне пальто импортное? Ну, мое вот это вот тоже. То есть ему ничего не надо никогда в жизни было. Вот. А мама, поскольку она была ответственна уже за этих троих детей. Она все это тянула, и, конечно, она была таким генератором всех идей и мыслей, и на папу все время пыталась там как-то на это накручивать. Но вот энергия вот их такой большой любви, вот я считаю это точно, что она как бы переливается в детей. Ну, такая, потому что с детства действительно вот эта вот их энергичность, наверное, и, и, и мамина в первую очередь, вот она не давала мне покоя. Вот я... Ну и все дети такие, они там не, не сидят на месте, там, и это понятно. Ну вот, скажем такое. Тож тот всі там споминають ростинки, це такое вот у мене було дике упрямство. Пертість, а скоріш цілеспрямованість стала запорукою послідовного творчого розвитку Анжели з дитячих років і до сьогодні. рисовала, наверное, как всех дети, тут спасибо родителям, потому что они, наверное, вовремя это заметили и стали меня возить в школу художественную детскую вначале. То есть да, это было неудобно, надо было ехать в другой конец города, но они меня возили там после детского сада, после там продленки школы. Вот, и Я очень помнила эти занятия, это, это было очень здорово. И интересно. Я сама стремилась сюда с этими большими папками, вот такое вот малое. ты вот, в троллейбусе, папочку подложил под голову сколько раз забывал эти папки с рисунками, и, видишь, какое-то последнее депо, там, уже знали все, что ты такая забывака, в этом депо тебе уже отдают все твои рисунки, то есть, ну, всяких таких смешных историй детских, ну, сколько себя помнишь, все время вот это вот, это, с этой папкой, вот как детки-музыканты, они с этими скрипочками идут, вот так вот эти дети-художники всегда, ну, ну так, так у нас было, так все вокруг ходили, поэтому это меня никак не смущало, и... То есть вначале какие-то, вот, я даже не помню какие-то рисунки, но, наверное, самые вот запоминающиеся занятия, которые вот были у нас вот именно вот в детской такой школе, это были занятия, когда к нам приходили музыканты, они играли какие-то композиции или там просто на фортепиано, а мы должны были рисовать это. Вот для меня это, наверное, было самое-самое интересное. Мы рисовали все разные, это были ассоциации, вот больше, наверное, такое творческое. Не просто там школа такая, вот, вот эти занятия мне почему-то запомнились вот до сих пор. Какие-то вот попробовать вот, музыку выразить посредством изобразительного искусства. Вот самое интересное было. Два года после вот, техникума, когда закончила, я работала художником-оформителем на заводе. Это был вообще ужас. То есть я впервые в жизни я приходила домой и говорила маме, мама, я там старею. То есть это такой кошмар, э -э, мне какие-то жуткие сны снились, какой-то конвейер, ну это вообще страшно. То есть завод это, это ужас, хотя там, скажем, все было хорошо, что-то можно было делать творчески, но все равно это писать объявления, какие-то делать какие-то красные уголки, ну что-то там еще в то время вот было, это, это был ужас просто. Хотя там были смешные моменты, я помню, я вся чем-то беленьком, розовеньким, прихожу в цех, огромный цех какой-то такой, рабочие все, но они все, естественно, за тобой смотрят, пришел новый художник, эта козявка пришла там, вот, и тебе так раз, какие-то такие большие экраны, и раз передо мной стоит какой-то такой огромный-огромный ящик, а, а продукция на экспорт куда-то там шла, и на этом ящике надо написать адрес, куда там, в какую-то там да, тайкин-тан, там что-то в в Китай отправляли, по-моему, эту продукцию. И вот надо взять от руки, сесть и на этом ящике написать адрес. Я помню, это такой ужас был, потому что собрался весь огромный цех, большие мужики, они смотрели, как же я буду писать, вот эта кисточка, я все разлинировала. Ну, потом, конечно, я уже там, как заправский мастер, приходила, там чик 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 все писала. Но вначале это был ужас того, что вот это вот вообще нас... Ты вроде бы столько лет учился, но тебя учили всему по чуть-чуть. Чеканку мы делали, по дереву резьбу, все, но вот что вот, когда вот ты пришел, и у тебя такая работа, ты этого не можешь делать. Вот это были жуткие два года. Конечно, на, на заводе это было ужасно работать. И, наверное, работа, которую ты делаешь, она ну, совершенно была неинтересна. Хотя я там и пыталась как-то сделать творчески, но это невозможно просто было. Потом второе образование уже было вот именно художник-модельер, и это уже было такое вот осознанное образование. Может быть, в силу того, кстати, было сложнее, но и интереснее, что у нас не было, мы были первый набор. То есть нам никто не показывал, как надо. Вот нам говорили, мы делаем композицию а, точки и линии. И что ты хочешь, ты делаешь. Ты не учишься, ты что-то там начальник не спишь. Что это такое? Там композиция этой там, точки и линии. Как это должно выглядеть, ты не понимаешь. Делаешь, делаешь, делаешь. И когда ты хочешь на просмотр, и вдруг почему-то поставили пять, то есть критерий оценки у тебя абсолютно еще нет. При этом все выходят и плачут. 3-2, 3-2, 3-2 ты заходишь и видишь пять, и говорят, вот мы вам решили поставить пять. И, конечно, такая лыба, ты еще ты как, ты за что, но ну, ты еще ничего не понимаешь, за что. Очень радостно, очень приятно, но пока нет критериев оценки, чего тебя хотят, и это не значит, что вот такой хороший, ты в следующий раз тоже опять получишь пять, ничего подобного. Может, в следующий раз ты не поймешь задачу, ты получишь два. Так сложилось, что еще на пятом курсе, ну, во-первых, надо сказать, что был очень сильный курс, и такой, который, скажем, мы ставили эту специальность, потому что, допустим, еще не было художественной специальности в нашем институте. А вся группа у нас, там, только три человека были после 10 класса, все остальные уже где-то имели художественное образование. То есть мы знали, что такое, как нам надо преподавать живопись, как нам надо преподавать композицию. Мы требовали у педагогов назначить нам больше часов по композиции, по рисунку. Мы требовали и... Сами оплачивали и брали больше часов, например, просто чтобы рисовать натуру, потому что понимали, что это одно из главных основополагающих. И, скажем, после занятий приходила натурщица или натурщик, и мы просто делали наброски, которые потом просто не, ну, необходимы. Мы понимали, что надо ехать в метро, идти на вокзал, брать блокнот и сидеть рисовать наброски, потому что вот это умение рисовать человека в разных позах, в движении, это, наверное, одно из таких основополагающих нашей профессии. Поэтому сейчас я знаю, что если мне скажут «покажи в любом ракурсе, как это будет выглядеть», я возьму это, нарисую профессионально, грамотно, то есть любой другой человек поймет, что это нарисовано, а не там абстракция какая-то. Получилось, что уже на четвертом-пятом курсе мы уже делали по несколько коллекций, каждый из нас имел. И приехала в Украину, очень известная наша бывшая модель, Тома Радзиновская. Томочка начала, она делала проект с ITBD, это организация, которая делает печатает журналы International Textile для всего мира. Это то есть направление, которое дается потом всем художникам, модельерам. Это главный журнал, скажем, такой, который выходит за несколько лет. И вот Тома отобрала у нашей группы работы, которые вошли и напечатались в этом журнале. Мы ездили на всякие конкурсы, были победителями, лауреатами. Очень интересные конкурсы были. Назывались альтернативные моды в Прибалтике. То есть мы каждый год ездили. И вот даже удивительно, но я попала в европейский, назывался европейский топ-7 они выбирали семерку у вот, дизайнеров, которые... но ну, это было чудо, это, и чистая случайность. Никакой личной моей заслуги, наверное, в этом не было. Ну, вот, вот так сложилось. То есть я сама эти работу оцениваю, ну, то... Ну смешно, сейчас это, наверное, такой детский сад. Но они были сделаны, это все полностью мы делали из этих упаковочных материалов для а, видеоаппаратуры. Вот это вот такая, знаете, которую людям все дают, да, там вот эти штучки кругленькие. И какие-то там еще прокладочные материалы, которые используются. Вот вся коллекция была сделана из этого. Англичане приехали, у которых шерсть они все-таки приехали, все это красиво сделано со своей коллекцией, мы начали общаться с ребятами. Сколько у кого стоит коллекция? Когда я посчитала, что наша коллекция стоит 3 фунта стерлинга, у них глаза были вот такие. Вот. Ну и наш труд, естественно. ну И это все давало какой-то такой опыт уже. И после вот этой печати этих работ в International Textile. Мы подружились очень с этой Тамарой Витродзимовской. Томочка решила сделать такой дом моды при французском центре. Вот французский центр очень нам помогал. И мы вот начали работать и делали первые коллекции. Пять человек. Вот Земскова, Ворожбит, а, даже Динова, Куцюк. Вот это там пять, человек, пять девочек, которых Тома отобрала. И мы ездили во Францию с показом. Вот так вот началось, скажем, такое творчество. Анжела поревнивает работу художника-модельера с творчеством композитора, адже в основе их мастерства лежит принцип гармонии. То есть вот сейчас я уже своему чувству композиции научилась доверять, наверное, полностью. И как бы, если уже вот, делаю пропорции в костюме, если я говорю, вот эта линия вот здесь, там, да, то она вот здесь, стопроцентная. Мы уже с моими девочками сколько раз бывает, они потеряют булавки. А потом говорю, ну, я, ну, давайте еще раз посмотрим. Я, я, в это же место они потом находят дырочки от этих же булавок, что они там же. То есть вот видно какая-то присущая вот эта гармония, ну, мне лично, да. Почему говорят, у каждого композитора, да, его произведения похоже одно на другое? Потому что у него, ну, в его душе живет его личная гармония, да, его собственная. Вот так, наверное, у меня гармония вот этих пропорций, которых мне хочется, вот она моя, и она такая есть. И поэтому я от нее, наверное, она меня ведет, и я никуда не могу от нее деться. И да, в начале работы, там, творчества, ты этому не доверяешь. То есть ты как слепой котенок, потому что он может так, а может так делать так. А потом, конечно, приходит вот это чувство, что ты делаешь правильно и что если тебе этого внутри где-то хочется. То есть я понимаю, что если мне сейчас вот э, я сделала работу, но мне не скучно. Вот, я, вот, вот я, я еще не улыбаюсь. Вот, вот у меня такой главный критерий, это когда у меня уже вот эта вот улыбка, это значит все супер, все, все хорошо. Посмехайтесь частейше. До встречи за тиждень.